Если вас укусил паук-птицеед, и вы не знаете, что вообще делать в такой ситуации, то обязательно досмотрите ролик до конца. Укус птицееда для здорового человека не смертелен, а вот для аллергиков крайне опасен. Обработайте место укуса спиртом или водкой, чтобы не пошла инфекция. Место укуса начинает воспаляться и чесаться. Попробуйте высосать яд. Через час место укуса очень сильно посинело. Поднялась температура до 40 градусов. Попробуйте сбить температуру и для снятия отека приложите компресс из соды и перекиси водорода. Если хотите видеть последствия укуса, то переходите в мой телеграм. И да, данные действия не повторять.